Здравствуйте! Сегодня хотелось бы поговорить о чихании. И что делать, когда чихание становится навязчивым и мешает нашей повседневной жизни. По определению, чихание – защитная рефлекторная реакция организма в ответ на действие раздражителя. В качестве раздражителя наиболее часто выступают пылевые агенты, респираторные пыльцевые частицы, аэрозольные и газообразные вещества, частички шерсти домашних животных. Помимо чихания в организме есть и другие защитные реакции для удаления вредных веществ со слизистой носа. Это повышенное слизеобразование и слезотечение. Чихание встречается при различных заболеваниях. Например, при насморках на фоне острой респираторной вирусной инфекции, когда помимо чихания есть выделение из носа, першение, зуд, сухость, боли в горле, повышение температуры, нарушение общего состояния. Чихание встречается и при гормональных ринитах у беременных, когда на фоне гормональной перестройки в организме женщины появляется стойкое нарушение носового дыхания, чихание, которое может быть мучительным и сохраняться на протяжении всей беременности. Но и аллергический ринит, который сопровождается 4 основными симптомами. Это нарушение носового дыхания, зуд в носу, приступообразное чихание и обильные серозные выделения из полости носа. В любом случае обязательно нужна консультация специалиста, лор-врача, обязательно нужно обследование на аллергию. Ну и хотелось бы добавить практический совет, как нельзя чихать. Нельзя чихать, зажав крылья носа. В этот момент происходит резкое повышение давления в полости носа и носоглотки, и носовая слизь может попасть в слуховую трубу, вызвав острый средний отит. На этом у меня все. Спасибо за внимание. Всего доброго.